Мы ведем свой репортаж Жоэкварского ущелья Республики Абхазия. Вот начало Жоэкварского ущелья, Жоэкварская улица. Вот мы начинаем свою передачу «Ветер странствий». Сейчас мы будем подниматься наверх, вам покажем прелести природы. А сейчас мы вам можем показать то, что находится здесь.
своим соратникам. Низкий поклон им, которые сложили свои головы за свободу Абхазии. Я в прошлом году вот наклеил флаг Абхазии, флаг Черкесии и флаг Конфедерации горских народов. Эти ребята сложили голову за свободу Абхазии. В период оккупации, в 92 год написан. Здесь были мирные жители сожжены. И вот это памятник им, мирным жителям, которые пострадали от войны. Низкий поклон вам, мои братья, которые погибли в этих местах. Вот они защищали вот эти прекрасные горы. Вот конная прогулка доехала до высоты, до конечного пункта. Вот пусть купается. Вот посмотрите, это кто на лошадях сегодня поднимались. Вот эти к нам приехали. Откуда приехали? Мы с Московской области. Московской области. Приехали. Здорово у нас. Вот. Смотрите, купаются. Девушка тоже с Московской области, да? А у вас это в каменной джунгли. Здание. Да я знаю. В ваших краях бывал. А у нас здесь красота. Вот. Смотрите. Водопады. Вот купаются люди. Пермский край, там я был у вас. Вот они доехали сейчас. Видите, все купаются на вершине Жоэкварского ущелья, но это не вершина, еще есть места. Вот прекрасное место. Прекрасная речка. Лошади не обидели наших вас. Что-то пугливо высадились сначала.